Татьяна Мейко. О чем плачет вьюга? Раньше вьюга была веселая. Пела, кружилась, танцевала над заснеженными полями и лесами. За зеркальные льды на себя любовалась. Крахмальными шелками юбок шумела. Кружевными радужными лентами на солнце сияла. В небе тучи с ней хороводились. Сосны ели ей пушистыми лапами хлопали. Варежка на плетне сушится, и таз скользнет, и с ней закружится. Но однажды, пролетая из теплых стран, повстречался на ее пути мимолетный ветер. Увидал он, как вьюга резвится, посторонился, поежился. Что веселишься? Разве тебе не холодно? А что значит холодно? Удивилась вьюга. Я спрашиваю, тепло тебе? А что такое тепло? Ха, тепла не знает, а радуется. Вильнул хвостом и исчез. А вьюга задумалась. Что это за тепло такое? Стала она выведывать. Спрашивала про встречу у сестер старших, Пурги и Метели, у брата среднего Бурана колючего, у брата старшего Мороза трескучего. Они про тепло не слыхали. У меньшей поземки допытывалась. Та непоседа во всякую щель проползет, под каждый подворот не пролезет. Но с такой невидалью не сталкивалась. Спрашивала у поля, у леса и реки. Поле под снежным одеялом крепко спит, лес дремучий грезами скован, река под глухим слоем льда сонно ворочается. Во что бы ты ни стала, решила вьюга тепло найти. Залетела в деревню. Смотрит, идет по дороге человек, что-то себе под нос насвистывает. Вьюга к нему, но стоило ей приблизиться, он воротник поднял, шапку глубже нахлобучил и шагу прибавил. Вьюга то с одной стороны подлетит, то с другой. В лицо заглядывает, а он отворачивается, говорить с ней не хочет. Разобиделась она, полетела дальше. Увидела возле дома мальчонка, в сугроб забрался. Весь в снегу, а щеки жаром пылают. Вот, кому тепло! Обрадовалась вьюга и закружилась вокруг. Но малыш вдруг поскучнел, нахохлился и домой заторопился. Заглянула вьюга в окно. Смотрит, мать мальчику шубку расстегивает, шапку снимает. А в доме уютно. Над столом лампа светит, под ней самовар сияет, в углу на печи рыжий кот от удовольствия жмурится. Тут тепло прячется, догадалась вьюга. Постучала в окно, в дверь не открывают. Облетела вокруг избы, взметнув занавески через открытую форточку, влетела в горницу и давай куролесить. Распахнула дверцу шкафа, по полкам пошарила, задрала покрывало подзорчатое, под кровать заглянула, тетрадки и книжки на столе перелистала, всех переполошила. Лампу погасила, кота с печи согнала, всю избу выстудила и чуть не заплакала от обиды. И здесь ничего не нашла. Да где же оно, тепло? Едва успела выскочить, захлопнувшись за ней форточку. Разметав косы, расслепав ленты, заметалась по пустым улицам. Стонет, ноет, жалуется и уж не помнит, как обходилась без тепла, да еще веселилась. С тех пор нет ей покоя. В окна бьется, в двери стучит, свищет, ищет, если хочет о тепле разузнать. Да не у кого. Люди, заслышавшие ее рыдания, по домам хоронятся, птицы по застрехам прячутся, собаки по конурам забиваются. И кажется, в юге, горемычнее ее, никого на свете нет.